Хочу жить среди этого говна. Так мне однажды сказала она. У всех мужики как мужики, а у тебя из жопы руки. Короче, взяла меня на пол. В доме моем поселился ремонт. Ремонт. Дрочи, не дрочи, а в 9 утра привезут кирпичи. Баба со склада на трубку звонит. Завтра в обед мы ждем гидонит. Какой из меня теперь нахуй Джеймс Бонд? В доме моем поселился ремонт. Тащи, блядь, не вилонь. Гламурные бляди, ваши шикарные боди и бади, клубы и губы, шубы и веки. Мой круг общения — это узбеки. Нахуй гламур, тусовки, бомонд. В доме моем поселился ремонт. Ремонт, ремонтируй, блядь.